Итак, друзья, товарищи, подписчики, ребята, всем привет. Выходные вылетели, у меня тут чуть-чуть приключилось пренеприятное известие. Бабушка Маша, мама моего бати, тоже уже, к сожалению, большому покойного, скончалась 9 мая. Утром поздоровались, все нормально, поулыбались, посидели, цветочки, пироженки, чаек. Дети пришли, все пообнялись, поцеловались. А после обеда ее не стало. Все, человек был практически полностью здоров, не считая того, что ему 89 лет уже исполнилось в марте. 3 марта, что ли. Да. Нет бабульки больше. Светлая память ей. Бабушке Маше. Ну и сейчас ко мне приехал вот этот замечательный автомобиль, с которым я уже проделывал практически аналогичную работу с той стороны. То есть порогов не было. Как вы видели, кто подписан, здесь тоже нижней части порога уже нет. Здесь заклепки не держатся так, как там. Ну, вы видите, металла нет. То есть зацепиться им уже не за что. Вот здесь кто-то пробовал, всю уже сломали. Защелочку. Ну ладно, что-нибудь придумаем. Здесь аналогичная работа. Тут тоже вот все намазано этой штукенцией, которую нужно будет отсюда удалять. А порог я посмотрю, как. Может, вот так прям спилю, чтобы вот эту часть больше убрать. Потому что сколько тут есть? Тут у меня запчасть такая вот. Ну, тут докуда задняя часть. А, вот она, задняя часть. Ну, вот так и буду, в принципе. Здесь ничего придумывать не надо. Здесь прям вот эту всю часть буду срезать. И потом, может, вот так еще уже по этому месту варить. Чтобы эти технологические отверстия не нарушать ничего. Ну вот аналогичная часть. Вот. Это с той стороны я делал. Это вот верх. Это низ я так варил. Ну, тут пришлось чуть поизгаляться. И с той стороны, тоже с задней. Там надо было повыше зайти, потому что прогнило все уже очень высоко. В целом автомобильчик-то вообще живой, хороший. Весь вылизан, зацелован. Но про пороги никто ничего не подумал, поэтому они сгнили. Их надо было, эти накладочки, снимать. Вот сюда задувать хотя бы. Сюда, ну и так далее. Во все технологические отверстия, которые вот под этой накладкой тоже существуют. На самом деле вот эта накладка пластиковая, она провоцирует очень сильно ржавчину, потому что вот можно видеть, да, здесь песок, грязь и вся фигня. Когда влага попадает, она дольше сохнет, нежели если бы она была открытая. Так бы раз проветрилась, и все бы было отлично. Ну и вот зеркальце тут нужно тоже. Вернее, не зеркало, а саму накладку. Зеркало нужно тоже будет зашлифовать, загрунтовать. Тут сильно глубоко вырвано даже пластик. Может, придется чуть-чуть подшпатлевать и покрасить его. Такс, ну что, сейчас моя задача. Нужно машину выставить уже как надо. Затем снимаю двери. Переднее крыло придется снимать, так как варить тоже здесь нужно будет все в стык по низу. И оно будет 100% мешать. Ну, задние арки, все, соответственно. И задний бампер нужно будет приотдать. А для этого нужно будет снимать тоже стопак. Короче, весь правый борт сейчас нужно разобрать. Затем уже примеряться, пилить и варить. Такс, поехали дальше. Как всегда, переодеваемся и в бой. И такс, вот такс я, короче, выставил машинку.
Тут зафиксировал хорошо под стоечку. Здесь на центральный лонжерон. И тут, вернее, на правый лонжерон, который вдоль всего кузова. Тут тоже и здесь. Ну, это, кстати, самое главное. Лучше очень хорошо выставить автомобиль. Здесь подразобрал все уже. Тут протер. Вроде ничего такого страшного. Ну, за исключением вот этих вот царапин, которые принесли годы эксплуатации автомобиля. Вот от накладки уже под ней. То есть чуть раздолбило, протерла и, соответственно, пошла ржавчина небольшая. Тут аналогично. Здесь вот протерто тоже вставочкой вот этой пластиковой. Ну, в целом тут сверху все еще не такое печальное. И я бы сказал, что еще, ну, вот здесь вот ржа вылезла уже. И тут. Это все зачищу, эпоксидом залью. И будет красота. Все будет хорошо и красиво. Здесь подвскрыл тоже все технологические. Но вот этой наклейкой, скорее всего, придется пожертвовать, так как сюда красить я точно не буду. Ну, вернее, как раз сюда я и красить буду. А чтобы сделать по лаку переход, у меня здесь ничего не получится. Здесь получится так, что опыл с базой. Опыл базы и ребро лака не сполировать будет. Так что придется бомбить тоже где-то, наверное, вот так. Здесь все живое. Тут только вот здесь посмотрю. Здесь почищу, может быть, мастичкой пройдусь, потому что тут я не вижу смысла все это срывать, подрывать. Ну, то пришлось крыло как вот так, да, я даже больше здесь шпатлевал еще зону. И в связи с этим я бомбил все крыло, лачил. Здесь крыло в отличном состоянии, как вы можете заметить. Как вы можете заметить, здесь все хорошо. Поэтому тут я еще пока подумаю. Может, вот так прям оклеюсь. Вот так. И буду вот эту часть бомбить. Сюда не полезу, потому что тут все хорошо. Ну, а здесь надо сейчас локер снять. Посмотрю, что внутри. Может быть, обойдусь чисто вот шлифану здесь слегонца. И еще раз все промажу прям антигравием. У меня чуть в баллоне осталось там. Я его вскрою и прям кисточкой промажу. Он как раз идет с антикоррозийными свойствами. И будет классно. Я прям аккуратненько кисточкой там намажу. Ну и может эпоксидничком пройдусь, если там будут какие серьезные раны от ржавчины. Здесь все буду счищать. Весь этот хваленый денитрол, который нельзя, как вы все убедились, мазать на ржавчину, потому что пойдет вот такая безобразная коррозия. Вот она. Ага, а не было, да, дырки? Теперь есть. Пальцем причем расковыривается. Ну, здесь вообще жесть, я не хочу. Тут уже вот хорошо намусорил. Вот эта херня, листья, грязь, земля с реагентами. В тысячный раз я говорю, что вот она живет под накладками. Блин, у меня у самого Ларгус весь в накладках, так как он кросс. И мне уже так страшно становится. Надо, все хочу, но никак до своей машины руки не дойдут вскрыть. Дело встало все у меня вот за снятием вот этой крышки. Она тут прикручена вот такими саморезами, которые ни в какую не идут. Вот один я выкрутил, второй выкрутил, третий был. Вообще он тут проскочил внутрь. И вот он как был закручен, держал саму накладку. Но накладку я уже снял. Ее чуть-чуть прочистил. Вот она здесь на улице лежит, ждет. Скорее всего, надо будет керхер зарядить и помыть все это дело. Тут резинку снял, я ее замочил в воду пока, она тоже вся грязная. Змея тут лежит в воде. Потом я ее протру, продую, будет чистенькая. Так, ну ладно, пока эти, может, откисают. Два злостных штуки, блин, не дают они мне снять. Мне локер надо отдать. Потому что и вот эту пластиковую защиту, которая как раз держит эти шурупы, не дают отстегнуть. Под ней находится крепление крыла. Ну и, соответственно, дальше пойду здесь крутить. Тут под защитой, под накладкой.
И под капотом, под компотом. Вот здесь еще вот один саморез тоже держит. И там внутри два под локером. Локер придется целиком снимать. Итак, ребят, заднюю часть я подразобрал. Локер вон снял, на мойку тоже приготовил. Ну здесь, я бы сказал, тут Денитрол вот как-то справлялся. Ну здесь вот единственное тут на креплениях. А в целом паутина уже тут на топливном баке. Вернее, на горловине топливного бака. Вот здесь помучиться пришлось чуть-чуть, но не обломил, слава богу, потому что здесь его, во-первых, и высверливать вообще не очень удобно. И даже если привариваться к какому-то кусочку, тоже было бы печально. Но вещь! Жидкий ключ с дисульфидом молибдена, это прям вот хорошая вещь, кстати. Офигенно, покруче всякой ВДшки. Помогла она мне тут. Дядя Паша подогнал, вообще зачетная вещь. Надо будет потом прибарахлиться себе взять. Ну тут земля, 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 воздух. Здесь все надо будет почистить. Но это в процессе. Это в процессе. Выпиливание, сваривание, все будет зачищаться, чиститься. А вот передняя собака, этот брызговик тут прикрутили. Блин, они уже и раздраконенные были. Эти саморезы. Вообще никак. Я уже залез туда, внутрь. Внутрь так отогнул, побрызгал уже. Вон там он, гад, спрятался. Вон он. Петушара, блин, вообще не хочет. Не дает мне вот эта зона продолжить работу, так как 100 пудов надо крыло снимать здесь, потому что скорее всего вот так как-то буду выпиливать и вваривать сюда кусок еще. Да даже если и не выпиливать здесь, все равно крыло нужно снимать и варить, и все остальное, и грунтовать, и красить. Это будет создавать большие неудобства. А так, вот такая тут картина. Вот тут тоже пальцем можно пробить уже. Вот крепление. Это клипса, которая в салоне лежала. Она уже сюда просто никак не устанавливается. Здесь щет хорошее. А, не, это технологическое отверстие под... Вот, то же самое под мовильку и под различные смазки. Ну, или сливать воду, когда где-то машинка хорошо проехала. А так все по рогу. Ну, видно, да? Очевидно все, что ему хана настала. Просто он кончился. Вот вначале еще более-менее хорошо, а ближе к корме корма сдохла. И вот здесь вот видно тоже дырка, которую я чуть-чуть ковырнул, и она образовалась сразу же. Но здесь вот было денитролом обработано. Не помогает он, короче, если его мазать на ржавчину. Доказано. Уже доказано точно. Так, чё, блин, залил еще разочек. Сейчас снова борьба будет за то, чтобы отстегнуть брызговик надо. Вернее, ну да, брызговик сначала, потом локер убрать. И дальше снимать уже крылышко. Короче, ребят, пришлось принимать кардинальные меры. Зарядил я сварку, уже психанул. Блин, ну сколько можно откисать им? Открутил наконец-то. Ну как открутил? Один обломал. Вот этого паршивца надо еще сейчас приварить и выкрутить. Здесь выкрутился хорошо. Вот таким методом приваривал. Ну здесь видно, вот да, обломился. Это нижний, который. Верхний весь выкрутился. Ну я их потом заменю. Наверное, лучше сделаю не на крест, а вот под такую же башку, под десяточку, чтобы было удобнее выкручивать, ну или хотя бы обламывать, потому что они как раз вот два этих гада и не давали мне снять защиту пластиковую для того, чтобы отдать вот этот на 10, отставить два тут на 10 спрятаны болтика, которые держат крыло. И потом уже я буду сверху отдавать его аналогично тоже. Так, сейчас мне снять
защитку здесь до конца. Тут, здесь, тут. Вот здесь еще, там еще по низу. Все это отдам. Но для начала сейчас приварюсь вот к этому козленышу, чтобы его до конца выкрутить. Наверное, что я тут? Я тут эту часть и наварю дальше. Ну вот так. Пришлось навариться, чтобы сохранить и закладочку, и не выпендриваться. А, смотрите, еще раз обломился. Да что ж это за наказание такое? Слушайте, наверное, я эту накладку выломаю, найду новую приспособу. Ну это просто издевательство. Кто это? Вот, смотрите. Какой гаденыш, блин. Живучий какой. Залез туда и не хочет. Вон еще сколько крутить. Ладно, хана, короче, этой закладки. Найду новую. У меня в арсенале где-то были, валялись. Главное, тут все отлично. Тут все хорошо. Так, это пусть здесь торчит. Блин, грязи сколько тут. Йо, сейчас крыло сниму. Там еще сюрприз. Вот здесь сюрприз еще в крыле. Надо будет продуть его. Ну все, наконец-то. Можно приступать к снятию крылышка переднего. Короче, ребят, столкнулся я тут с еще одной такой трудностью по снятию переднего крыла. Ну сразу все не просчитать на самом деле в гаражных условиях. Мешает мне вот эта часть, эти полатья, которые мы оставили, забили всякой всячиной, про которую даже уже и не знаем, что там лежит. И не дает капот мне открыть полностью. Короче, капотик упирается вот сюда. А чтоб долезть вон до того места, где находится самый противный креплений этого переднего крыла, вот здесь он, тоже на 10, аналогично всем остальным. Чтобы до него добраться, нужно открыть капот полностью. Вот это жабо, как минимум, отдать хотя бы половину. И только потом накидным ключиком на 10 можно добраться. Головка сюда тоже не подлезть. Тут я все отдал, крылышко, вот оно уже болтается. Но, увы, сейчас всю эту конструкцию снова убираю. И ставлю машинку на колеса, открываю капот. Отдаю, там 3 у меня еще осталось. 2 здесь, 1, 2. И 3 здесь самый такой неприятный. Может быть, даже машинку еще на улицу выгоню, чтобы вот это все безобразие подмести, потом запылесосить. Так как красить буду здесь, и чтобы вот этого дерьма не было, и пыли потом на пороге при покраске, это все нужно будет обязательно устранять. Едем дальше. Ну вот, правая сторона. Жабо отдал я. К моему приятному удивлению, не надо было, как и с левой стороны я снимал оба дворника, чтобы приотдать и добраться вот до этого красавчика. Вот он здесь, под жабошкой, он как раз вот где-то вот в этой зоне стоит. То есть до него никак не добраться. А сейчас, кстати, можно даже уже и головку сюда поставить и с удлинителем откручивать. Потом 2, 3 и здесь чуть-чуть на фаре приотдать, чтобы вот эту направляшечку пластиковую, которая входит в крыло, тоже аккуратно снять, не заломать. Приятно удивило меня, да. Классно вообще, снялось на раз-два тут. 1, 2 и там направляшечки она вставляется. Здесь вот на них просто нажимаешь, на эти клипсы, и они отдаются свободненько. Ура! Наконец-то я достиг определенной цели в разборке. Да, все, разобрал, что мне нужно разобрать. По сути-то больше ничего. Ну, тут потом датчики откручу дверей. Это показывает закрытие дверей. Здесь, может, и не буду трогать, потому что переход, скорее всего, будет где-то в этой зоне. А тут, так как придется вот сюда бомбить. А здесь уже что-то... Да нет, вроде не красили. Этот придется снимать. И вот табличкой, скорее всего, придется пожертвовать. Либо, как в случае с Ниссанчиком, я ее аккуратно оклеивал, базой закидывал. Потом перед нанесением лака снимал аккуратно скотч
и уже бомбил лаком поверх наклейки. То есть наклейку я перекрывал уже лаком. Вот здесь она где-то была на Ниссане. Как-то вот так, ребят. Чё? Сейчас машину... Да, может, не буду выгонять. Прям так. Сейчас подмету. Приподниму ее, подмету. Потому что все равно тут еще варить потом. После сварки буду убирать... шлифовать сварной шов. Тут еще налетит нормально. Потом еще 10 раз пылесосить надо будет. Так что я сейчас ее... Хотя на улице было бы... Ладно, сейчас подумаю. На улице, в принципе, шкурить бы поменьше пыли было. Улетала бы она тут по ветру. Едем дальше, короче. Крылышко, кстати, изнутри все тоже обработано денитрольчиком. И я вам скажу, оно довольно-таки такое живенькое. Нету нигде таких... Да вообще никаких очагов коррозии не вижу. А серьезного так уж и подавно. Да, все обработано хорошо. Отлично, крыло еще должно пожить. Итак, замерчики произвел все. Тут вот целый арсенал у меня измерительных приборов. Буду вот так вот отрезать. То есть так. И здесь пойду, я решил не по центральной резать плоскости, а вот по этой плоскости пойду, которая чуть выше с запасом, чтобы было металла побольше нового. Тут вот так. Здесь вот так обрежусь. И между двух ребер буду уже варить. Сначала отрезаю эту часть. Затем прикладываю уже к самому автомобилю. Черчу линию, как нужно будет. Ну, то есть она как-то вот так пойдет. Так. И вот сюда. Здесь вот так по кромочке пройдусь и сюда уйду. И в принципе-то все. Надо будет дырочки пробить здесь. Пробью дырки дырокольчиком. И потом уже отпиливаю все это дело. Здесь высверливаться буду специальным сверлышком. И удалять эту бяку. Затем уже грунтану с внутренней части здесь кислотой. Пройдусь прям кисточкой. Не буду заморачиваться. А может быть и пульверизатором. Может быть и пульверизатором быстренько пройдусь. В маленький разбавлю. Так. Ну, здесь я предварительно все помыл с мылом, с тряпочкой, с мылом. Специальный раствор сделал. Автомобильный концентрат. Чтобы избежать попадания силикона потом на краску. Ну, соответственно, я здесь еще буду 10 тысяч раз обезжиривать. Предварительно R12 растворителем пройдусь, где буду непосредственно грунтовать и красить. И затем еще 25 тысяч раз антисиликоном и простым обезжиривателем. В целом все готово к бою и по ходу, скрытным и нескрытным, да, действием. Так. Ну что, сейчас режу эту часть, потом прикидываю, расчерчиваю и пилю эту часть.
Ребят, сейчас я зачищу здесь чуть-чуть нижнюю часть, чтобы мне было видно, где сварные точки идут. И, соответственно, будет намного очевиднее и проще высверливать. Короче, где были видны явные сварные точки, я высверлил. Ну, здесь уже вообще ничего не видно. Здесь я спилю поверху, отогну, отпилю, может, по низу и потом уже зубилом пошибаю лишний металл, потому что так будет быстрее и эффективнее, потому что, ну, реально здесь вот, ну, не видно. Что тут сверлить? Где я буду сверлить? Вот, который видел, рассверлил. Приступаем к вскрытию клиента, да? Вскрытие, говорит, показало, что смерть наступила в связи со вскрытием. Поехали, отпиливаю. Пилить буду, вернее, отпиливать чуть ниже кромки, которую я расчертил, чтобы, если в случае где-то чуть-чуть промахнулся на несколько, ну, не на несколько, на миллиметр, грубо, можно было привариться в стык. А не так, что выше никогда не берите, потому что будет очень сложно потом варить. Лучше чуть ниже брать, то есть с небольшим запасиком в миллиметр. Ну и сейчас с помощью вот такого зубила, я его чуть заточил, мотолка, здесь я вот уже видел, да, отстегнул его и поехали дальше. Здесь буду пробивать, где как раз швы были пропущены. Здесь отвалилось.
потом после удаления этой части здесь еще болгарочкой, лепестковым кружком, 60-очкой, можно 40-очкой. Пройтись. Такая, ребят, картина тут получается, видите, все печально. Как раз с запасом брал. Если бы здесь начал резать, вот тут посерединке, здесь как раз осталась бы ржавчина. А тут вот прям идеально по верху прошел. Вернее, это, да, это начало, это нос. А здесь вот посередке, хотя нет, тут не сильно. Но по низу беда, вон по низу видно все, что хана настала. И дальше для удобства спилил. Сейчас дальше все это буду дело подрабатывать. Оп, отвалилось. Но в корме вообще картина наипечальнейшая, если это можно так назвать. Здесь трындец, огурец. Вот такая невеселая картина. Здесь уже чужой живет, и его нужно отсюда удалить. Здесь вот какие-то намеки на мовиль видны, но что-то это прям так слабенько, что хочется плакать. Ладно, тут все зачищаю. Сейчас вот эту часть удаляю. Вот здесь нужно будет сейчас посмотреть. Блин, тут внутреннюю часть придется тоже варить. Здесь тоже латочку надо будет ставить какую-то, потому что тут не есть хорошо. Ну да ладно, никто и не думал, что будет все просто и красиво тут. Начал шкурить вот таким уже полулохматым кругом волосатым. Здесь вот, смотрите, еще целая лопата сейчас навалится. И тадан! Сюда придется какую-то латочку тоже вваривать, ставить. Но перед этим все нужно зачистить. Здесь аналогично надо будет латки наваривать. Тут все мертвое. Ну и дальше вот такая картина. Я решил сразу лепестковый круг сейчас поставлю и буду лепестковым шлифовать, пока напачкал, сразу за сегодня все зашкурить, чтобы завтра поменьше уже пылить в гараже. Все, поехали работать лепестковым. Сколько возможно будет снять. Все остальное придется уже замазывать.
что, ребят, так вот я прошелся. Уже картина получше, вот таким кружком. Весь его забило, смотрите как. И сейчас аналогично такую же работу я проведу вот таким коральчиком. Почему этим до конца не работаю? Потому что он сильно истончает металл. А коралл он более деликатно убирает всю ржавчину. Но здесь первым делом, конечно, надо было поработать лепестковым. Потому. Так, сейчас прохожусь коральчиком. Но этот процесс снимать не буду. Он такой же пыльный, вонючий. И не очень интересный. Хотя очень энерготрудозатратен. И по времени тоже все это не быстро. Поэтому я и не хочу делать слишком большое видео. И так они получаются у меня по 1,5 часа. Но тем не менее, эту работу нужно проводить. Короче, меняю на болгарочке круги и еду дальше. Ну и как можно заметить, друзья, коралл делает свое дело. Смотрите. Вообще прям, ну, то, что было, да? То, что было вот так снизу. Ну, даже вот так вот. И что стало? Слушайте, я вам скажу, отлично все очистилось. Ну вот, поближе даже сейчас. Пыли вон сколько. Вообще просто фу. Пропеллер даже включил. Вот поэтому я люблю этим делом заниматься на улице. Потому что, ну, реально просто кошмар сколько. Сколько всего, всякой грязи. Это даже, наверное, уже металлолом не примут. Тут уже нет металла. Ну, вот такая вот требуха, смотрите. Это все был когда-то был металл. Отсюда еще вываливается. Но здесь я продую. Наверное, завтра опять поставлю машину на колеса, выгоню на улицу и всю продую. Так, а сегодня, пока я зачистил вот это все, слушайте, наверное, я все-таки обработаю кислотой, чтоб ржавчина за ночь не схватилась опять, потому что влага большая в воздухе, плюс бетон, палуба бетонная. И чтоб труды эти не были напрасными. Да не, отлично все отколотило, отбило. Тут уже только местами частично поработать осталось. В проемчиках аккуратненько подзачистить. Вот такие вот маленькие детальки. И можно намазывать кислотой. Тут поверху я тоже прошелся. Но кружку, конечно, досталось. Вообще все в хлам. Видно, да? И ему практически трындец настал. Надо новый брать. Блин, дорогие они собаки. За один кружок что-то около уже 400, а то и больше рублей. Ну, в зависимости от фирмы. Я беру, конечно, самые дешевенькие. А есть и по 600 за кружок на болгарку. Заметил еще такую тенденцию. Лучше на болгарке, у которых регулируются обороты. Здесь обороты не регулируются. Здесь максимальные. Что-то, блин, порядка 12, что ли, тысяч. Так. 10 тысяч оборотов. Блин, разрывает его сильно на таких сильных оборотах. Поэтому, если хотите сберечь, сэкономить, лучше, конечно, на болгарочку одевать с регулировкой оборотов. Ну а так вот как все выхреначило. Всю ржавчину выбило. Ну вообще огонь. Так, ну что, день прошел снова не зря. Сейчас подработаю здесь еще аккуратненько. Где была ржа. И намажу-ка я низ, наверное, чтобы день вообще прошел не зря. Ну а пока в целом вот такая картинелла вырисовывается. Здесь, в принципе, все подгонится. Тут я чуть-чуть подпилю. Ну, я запасик говорил, да, оставил слегонца. Я потом таким вот лепестковым прям слегонцушечки пройдусь, подточу.
И все, здесь все заварится. Ну, вот здесь чуть пильнул. Так, как не очень удобно было. Все вообще огонь будет. Так, отлично. Отлично, хорошо. Блин, время уже ночь на дворе. Майские жуки тут, кстати, прилетели. Бомбардировщики такие большие уже вылетели. Уже, видимо, стемнело. Не летают. Так. Что же мне сейчас кислоту-то разводить, не разводить? Да, намажу я прям кисточкой. Не буду в пульверизатор, чтобы не пылить лишний раз. Чтоб не пылить. Не оклеивать, а прям так пройдусь. А тут все прям замечательно. Тут картиночка нарисовалась как надо. Все по зазорчикам встанет, подварю. Ну, где нужно будет уже молоточком в ходе сварки подрабатывать. И все будет классно. Да, хорошо, что я повыше спилил. Не стал вот так пилить. А повыше будет понадежнее. Внутреннюю часть. Наверное, внутреннюю часть порога тоже обработаю кислотой. Да, при сварке там небольшие сложности возникают, когда грунтом намазываешь. Но, тем не менее, защита изнутри будет хорошая. Что-то обгорит при сварке, согласен. Но основная часть будет защищена. Тут я по арочке так быстренько эту лабудень счистил. Ну, здесь вот есть не критично все это. После обезжирочки на машинке пройтись. И все будет классно. А внутреннюю сторону тут еще нужно будет поработать. Тут еще надо будет хорошо поработать. Так, тут вот заглушечки одной нет. А вторая вот она замазанная. Надо будет найти, закрыть. Большая вероятность того, что сюда водичка хорошо затекала из-за того, что ее не было. И прогнила поэтому сильно так. Так, у меня где-то в арсенале были. Но это при сборке уже потом. Это до этого еще очень-очень не близко. Итак, внутреннюю часть порога я вот такой, видно, да, тут даже цинк спилился. 320-очкой бывалый уже вручную, без особого фанатизма прошелся. Ну, вот таким вот макаром все аккуратненько так чирик-чик-чик. И подготовил под нанесение кислотного грунта на внутреннюю часть порога. Вот так я все это сделал. Сейчас пробью дырочки дыроколом, обезжирю, и можно приступать к нанесению кислоты. Дырокольчик в моем арсенале такой вот, от русского мастера. Отверстие здесь, диаметр 8 миллиметров. То, что надо. Колет прям, дырки прокалывает на ура. Отличная вещь, хорошо экономит время. И сверла. Я где-то сантиметров через 5, да, по 5 сантиметров как раз вот. Грубо говоря, спичечный коробок. Камеры летают. Камера улетела, блин. Телефончик мой, жалко. Вроде не разбилась.
Ну вот смысл такой. Все элементарно до невозможности. И возможности тоже. Такие вот дырдовки получились. Я даже наколол больше, чем на заводе, так как деталь ремонтная, должна быть прихваточка посильнее, потому что на заводе вот видно. Ну приблизительно так же, тут сантиметров около 10 где-то. Хотя вот есть и почаще делали они. Тут вообще все так хаотично. У меня даже более красиво получилось. Так, все, обезжириваю сейчас. Здесь обезжириваю, тут обезжириваю, развожу и намазываю. Все, ребят, там я аналогичную процедуру сделал. И здесь то же самое. Вот антисиликончиком сначала всю поверхность. Все обезжириваю. Там тоже заматировал 320, где не долез кораллом. После коралла можно не матировать. Все, готовченко. И для верности, чтобы быть уверенным, что все уже конкретно обезжирил, я вот таким R12 прям на тряпочку, на эту же. И еще R12 пройдусь с растиком. Не помешает ни разу. Все, огонь. Огонь. Чуть-чуть обеспылить. Катышки остались от тряпочки. Тряпочка бывалая. А вот эти бывалые тряпки много катышек дают. Но здесь до эстетики далеко. Это внутренняя часть будет. Здесь главное защитить металл от коррозии. Это туда летит. Грунт в моем арсенале сегодня вот такой. Реафлекс фосфатирующий 1 к 1. То есть вот это сам грунт. И вот компонент Б, это идет кислотный отвердитель. То есть 1 к 1. 0,8 этого, 0,8 того. Поехали, разбавляю. Выглядит он вот так вот. Чудесненько, как... вот снизу, смотрите, это все смола просто сверху. Ага, он желтый будет. Вон он какой. А на Воловске красный был. Но сам отвердитель, вот он прозрачный, как водичка такой. А здесь вон оно чего, Михалыч, желтенький. Но воняет... Воняет жесть. Так же, как на Вол. Запах одинаковый прям. Здесь просто, видимо, сами красители желтые. Кислотные. Там цвет, ну вот такой у Навола, как провод красный. Да вот он, в баночке здесь. Еще чуть-чуть остался. Ну я, может, в эту банку и налью. Блин, крышки нет. Кстати, чуть-чуть. ТТХ его. 1 к 1. Я раньше, кстати, любил 1 к 1. Чего? Да, мартини с водкой 1 к 1 делаешь. И 2 кусочка льда. Блин, напиток богов. И прет так прикольно, кстати. Это, ребят, не реклама алкоголиков. Это я так. Ну не, классно получается, на самом деле. Кто любит чуть-чуть расслабиться,
Попробуйте. Мартини и водка 1 к 1. То есть 100 грамм мартини, 100 грамм водки. В бокальчик разводишь. 2 кусочка льда. Ну и можно какую-нибудь там лимончика чуть-чуть. Вообще огонь получается. Итак, 1 к 1, 8 часов при 20 градусах он жизнеспособен остается. То есть 8 часов можно им работать, когда вы его с отвердителем уже смешали. И наносится 1,4, 1,6 дюза. Давление, ну то есть от 1,4 до 1,6. Давление от 2 бар до 4. Фу, воняет как. 45 минут он сохнет при 20 градусах. Ну, я его сейчас в ночь намажу и поеду домой, чтобы лишний раз не нюхать эту химическую гадость фосфатирующую. Ну все, вроде перемешал. Все просто. 50 грамм грунта, 50 грамм отвердитель. Без разницы. Ну или 20 грамм того, 20 грамм того. Или 10 грамм того, 10 грамм другого. То есть все просто, как 1 плюс 1. Итак, мерные стаканчики я не хочу пачкать. Вот так беру линеечку, отмеряю. Да мне, наверное, хватит даже 2 сантиметра. И 2 сантиметра делю пополам, то есть 1 сантиметр. Это у меня будет компонент А. Вот так вот, а вот так компонент Б. То есть все просто, 1 к 1. Сейчас точечку поставлю. Вот так вот. Вот посюда и чуть-чуть. А вот верхняя точка. 1, 2. А я, наверное, еще меньше разведу. Это кисточкой. Да и через пулик расход небольшой будет. То есть 1, второй компонент. Но я сейчас вот эту часть напополам поделю. И мне этого предостаточно будет. Все, этого, ну чуть-чуть еще. Вот так. О, разлил сколько. Жидкий он, жидкий очень. Пякс. Не уронить бы. А не уронить бы все это дело. Открываемся. Фу, отвердос тоже вонючий, кстати. Оф, все отлично. Отлично, хорошо. Все это сейчас перемешиваю и наношу на сюда вот. Вот таким макаром. Все по-колхозному, просто и легко. Мудрить ничего не надо. Жидкий какой-то. Ну вот так вот я намазюкал. Пусть стоит, до завтра сохнет. Хуже не будет. Как говорится, кашу маслом не испортить. Все, отлично. Отлично, хорошо. Здесь тоже подмазал. До завтра тоже все пусть подсыхает. Все отлично. А завтра буду уже подгонять.
Тут что-то придумывать, решать. И здесь парочки тоже снизу. Придумывать, решать, так как тут тоже, вон видно, печалька какая, да, образовалась. Ну ладно, все это исправим, все решим, все заварим, все сделаем красиво. На сегодня объем проделанной работы неплохой. Машина заехала вчера вечером, и сегодня вот она вся разобрана. Уже все практически подготовлено. Вот такие безобразные куски ржавого металла вырезаны. Кстати, мне показалось, что эта сторона намного хуже, чем та вот была. Вот от той стороны я еще кусочек оставил. То есть здесь я намного меньше с той стороны отпиливал. И все живое, в принципе, оказалось поверху. А тут коррозия намного сильнее взялась. Но она тут арку не сожрала. С той стороны я и арку переваривал. То есть с той стороны вот так. Вот так вот я все варил. Новая тоже деталь приходила. Здесь вообще вот этого всего не было. Тут дыры были конкретные. То есть сейчас тут новая арочка. Она вот, как вы помните из предыдущих видео, вот так я ее тут вот как-то где-то вот здесь я ее сваривал, да, вот по этому месту вот так. Вот это вся новая часть тут тоже идет. Так что вот так. Ну что, ребят, на сегодня все. Время уже надо бай-бай. У меня тут где-то майский жук залетел. Куда-то приземлился. Ладно, сейчас нанюхается. Поймет, в чем дело, и свалит отсюда. На сегодня все. Всем пока. Кто не подписался, ребят, подписывайтесь, ставьте лайки, поставьте колокольчик. Будете узнавать о всех моих новых видео. Конкретно про эту машину буду снимать по ходу работы, как все проходит и какими темпами и каким качеством. Все, ребят, на сегодня всем пока. Никому не болеть, никогда не сдаваться, объединяться, и тогда мы победим. Пока-пока.